Не бань пророка, не бань апостолов. Мы разбираем сегодня тайны и секреты духовного мира, духовной зрелости, которые многие, они всю жизнь проживают, они не понимают. И сегодня многие верующие, они слепые, они это не понимают. К сожалению. В чем это заключается? Это заключается, что многие, не понимая этих секретов и тайн, которые Иисус пришел и он открыл, да, они находятся в команде фарисеев, садукеев, сатаны, скажем так, чертей. Каким образом? Очень просто, элементарно. Вы вот знаете, вот, например, когда интернет там начался, YouTube и так далее, и вот с Юлей мы начали работать и создавать разные материалы, и мы создавали интересный материал, библейский материал, но ну, мы подавали больше как информацию, как откровение. И их, знаете, захватили такой на ура, качали и интернет, и ютуб, и люди смотрели. Да, и ролики можете посмотреть, если интересны разные да, ролики всякого такого типа, направления можете посмотреть. Вот, да, тут миллионы просмотров есть. Очень интересный материал. Советую вам это все просмотреть. Короткие, знаете, 4 минуты, 3, но ты за эти 3-4 минуты больше узнаешь, чем за всю свою жизнь. Ты уже знал. Поэтому советую. Потом, видя, какие есть проблемы в церкви, в мире, у верующих, достаточно есть, скажем так, обмана в духовной сфере, в религиозной сфере, в мире есть, мы больше начали открывать и более четче начали еще выражать то есть свою позицию. И стали, знаете, такими как лидерами мнения, которые выступали в защиту церкви, то есть показывали, что в мире неправильно, что неправильно, например, в образовании, о чем на самом деле Библия говорит. Говорили очень много о креционизме. Те же темы очень интересные и захватывающие, но э, не всегда интернет или и, и платформы, да, или политика, которая в мире есть, она это одобряет. Знаете, что ты, например, говоришь, я верю в Бога, нет, ты не подходишь. Надо, чтобы ты верил в обезьяну и чтобы ты происходил от обезьяны, например. Вот это нам, например, подходит. А если ты знаешь, от кого ты произошел, что ты от Бога произошел, вообще ты знаешь, что ты мужчина, а не гиппопотам, а не женщина, или а не гибрид какой-то, то ты не подходишь, да? не надо, чтобы тебя тогда крутил там YouTube или какая-то другая соцсеть. Понимаете, да? Сталкивались с такими вещами и начали приходить ограничения и баны, потому что мы четко выражали свои мысли, защищали церковь, утверждали церковь верующих и чтобы многие люди они утвердились в своем спасении. И, конечно, за это мы начали получать баны там на разных уровнях там и от интернета, скажем так, от на государственных уровнях, где-то на уровне там, спецслужб каких-то и так далее. В общем, э -э, недовольство другие там. Некоторые организации, люди высказывали, блогеры начали возмущаться, те, которые от обезьян произошли. И, в общем, обезьяны все, и черти все, в общем, банда вся эта, в общем, восстала. И начали нас банить. Но что интересно получилось, что Точно так же нас начали банить и перестали смотреть многие верующие. Потому что уже через жизнь, когда я смотрю, я вижу, что верующие люди на сегодняшний день, они настолько находятся в обольщении, что они тоже не ценят пророков и апостолов, миссионеров, тех людей, которые на самом деле отдают жизнь за церковь, за спасение людей, да, верующих людей и так далее, которые трудятся. И таким образом, не понимая этих вещей, они попадают в команду фарисеев и садукеев. Да? А когда ты попадаешь в команду фарисеев, садукеев, книжников, да, таких, которые умные, грамотные, все знают, только Иисус пришел и говорит: А вы сатанисты, вы черти, ваш отец, дьявол. А почему? А потому что, знаешь, когда ты смотришь, многие там апостолы, пророки, епископа, которые имеют реальный результат, которые жизнь положили, да, для Христа, ради Христа, ради Евангелия, для верующих людей, для баствы, для церквей, то есть реальный труд сделали, реальную жизнь положили, но их паства, да, верующие, они их не смотрят, им не интересно это, они смотрят кого-то другого. Понимаете, им интересно мир смотреть или каких-то психологов, философов, болтунов, каких-то сектантов им интересно смотреть, садукеев, фарисеев, в общем, которые просто философствуют или искажают духовный мир, говорят, а да, там нету и многое другое. Вот это им интересно, знаете, посмотреть. А реальных людей, которые знают Бога и которые приносят плод, их не смотрят. А фарисеев, садукеев, у которых нету плода, а только из болтовня и разные теории, их смотрят. И вот в этом есть проблема, потому что, когда мы попадаем в эту ситуацию, мы оказываемся в команде фарисеев и садукеев. Чем занимались фарисеи и садукеи? Они гнали пророков, гнали апостолов. Да? Они убивали пророков и апостолов. Да? Они их бросали в темницы. Они мучили, они клеветали, они порочили на них. И многое, и многое другое. То есть то, что сегодня сталкиваются люди Божьи что очень мало комментариев, которые благодарности люди, которые принесли плод, да? а очень много на них всякого поклепа или их игнорят, их не хотят слушать и смотреть, как пророков и апостолов их не хотели слушать, идите с нашего города, идите с нашей площадки, о, не слышать этот голос, выключить или забанить или еще что-то, понимаете? все то же самое, что делали с апостолами, пророками, гнали, пренебрегали, не слушали убивали, зарывали. А убийство сегодня, что такое убийство? Кто не любит, да? Тут уже убийца. Если это близкий человек, который отдавал за тебя жизнь и свою жизнь положил, а ты его не любишь, не ценишь, ты придешь перед Богом, а Иисус скажет, а я не знаю тебя, как в седьмой главе, помните, пришли, он говорит, а я не знаю тебя. Почему? А ты ж убийца. Как? Вот так. Или другой придет, а я не знаю тебя. Почему? А ты ж фарисей, садукей. Почему? А потому что ты игнорил пророков, апостолов, ты пренебрегал, ты гнал, ты не слушал их. Все то же самое, ты убивал их. Так или нет? Как Иоанн пишет, да? Кто не любит, тот кем является уже по Новому Завету? Убийцей. Если ты не смотришь и тебя тошнит уже, знаешь, проповедь послушать, или Богу поклониться, да, или хлеб насущный, то кто ты такой? проблема. И люди, не понимая вот этих тонкостей, они попадают в такое плотское, душевное, такую духовность, которая плотская, сатанинская, да? И они попадают в команду фарисеев, садухеев и продолжают дальше их дело. Поэтому Иисус очень четко говорит, вы смотрите, на что вы ставите лайк, какой вы пишете комментарий, потому что за каждое слово люди дадут ответ и отчет. Понимаете, да? И в Библии написано, что духовные люди, святые люди, они будут судить этот мир. И апостолы, пророки, да, они будут точно так же судить верующих. Да? Что пастырь, он будет говорить нам на суде, да, о своей пастве, кто есть кто. И вот придешь ты на суд, Иисус посмотрит, так как все сегодня у нас в интернете, Иисус посмотрит, а что ты смотрел в этом интернете, Вообще, чем ты занимался? Ты каждый день поклонялся Богу, молитву слушал, помолился с Богом, песни попил с Богом, поклонился, прославил Бога, хлеб поел каждый день, кому-то раздал этот хлеб, да, поделился где-то в интернете, просто отправить кому-то сообщение, поделиться, даже коммент напишешь хороший, кто-то зайдет и будет читать и будет назидаться от этого. Понимаешь, да? И Господь когда откроет? А у тебя ничего нету. Ты слушал какие-то непонятно кого, какие-то свои программы и так далее. Это же все открыто. Если Иисус говорит за каждое слово люди дадут отчет, то тогда насколько серьезнее тогда? А ты в это вложишь жизнь? Вы вообще смотрели когда-то интернет, там ТикТок или какие-то другие программы? Как залип и уже не отлип. Знаете, что это такое? Да? ой, нет, да я как залип. Я тебе хочу сказать, ты рано или поздно встретишься с тем, кто тебя Отлепят да, от этого. Но вопрос, куда он тебя прилепит после этого? Так вот, многие, они когда выпрыгнут со своего да, тела, из храма, они выйдут, то они могут оказаться в команде фарисеев и садукеев, которые игнорили и пренебрегали дело Божие, пренебрегали апостолов, пророков, понимаете, да? убивали, гнали, клеветали и так далее, и так далее, и так далее. Тех людей, на миссионеров, которые положили свою жизнь за Христа и за Евангелие. Не те, которые просто понты колотили, потому что сегодня очень много людей, которые понты колотят, будучи верующими людьми или даже называясь его служителями, или сегодня модно говорить, что если ты блогер или полублогер, что ты уже можешь на уровне апостола или пророка, или даже на уровне пастыря ты одинаково можешь говорить и так далее, что если у тебя там подписчики есть или еще чего-то. Это глупости. Это глупости. Потому что для Христа у него есть четко апостолы, пророки, понимаете, да? Где-то там видели блогеры. Вы что думаете, что философов и болтунов тогда не было? Да их тьма была, об этом и Библия говорит, и Павел говорит, и с чем только и приходилось разбираться людям Божьим постоянно, от чего и страдали. Апостолы все от чего страдали всегда? От лжи апостолов, от лжи пророков. Всегда один пророк, а против него всегда тьма восставала. Кого? Лжи пророков, которые несли вот это обольщение и так далее. А в чем разница? Пророк приводит людей к Богу, а лжепророки, они дурят людей, философию травят. Апостолы, они забирают людей у сатаны, да, разрушают твердыни, людей к Богу забирают для жизни вечной. Понимаете, насаждают новые церкви и так далее. Миссионеры полагают жизнь ради спасения других людей. А вот эти лжепророки, которые на сегодняшний день, они же просто болтуны просто были, понимаете, плода нету, они просто пристраивались, вот так хорошо сегодня и все. Вот что еще пастырь показал. Почему важно делать просмотры вот через те трафики, которые дают вот этот вот CTR, да, потому что таким образом мы продвигаем видео. И вот, да, пастырь много раз говорил о том, что верующие, ну я, например, если я не делаю это, я баню своего пророка, своего пастыря, своего апостола. Но есть еще одна проблема, что я же все равно что-то смотрю. И я, если не посмотрел моего пророка по рекомендациям, например, да, я ж посмотрел кого-то другого по рекомендациям. Я мало того, что своего пророка забанил, я какого-то лжепророка еще и продвинул. То есть на мне ответственность за то, кого я продвигаю и кого я баню. То есть, конечно же, Бог спросит за это. Поэтому каюсь, что далеко не всегда, как бы, вот, ответственно к этому подходил. Аминь. Поэтому имейте розум, когда вы выйдете из этого храма. Вы всегда должны понимать, что есть тонкие вот эти линии, грани, которые очень много людей и даже народ Божий, и люди, которые были допризваны да, в народе Божьем, они пропустили. И когда они вышли, то оказалось, что они в команде сатаны, они а в команде фарисеев и садукеев. И очень важно разобраться, в чьей ты команде? В команде апостолов и пророков или в команде фарисеев и садукеев. Аминь. Аминь. Да благословит вас Господь, чтобы вы разобрались и сделали правильное свое решение. Да благословит вас Господь, любимый. Аминь.